Я нам понимаю, но она так... Молока, пожалуйста, не забудь меня, купить, ты а? Ты меня слышишь? Да понял я. Вот. Только не как в прошлый раз. Вино. Слышу. Дайте мне жена там попросить. И не как в позапрошлый раз. Водку свою притащил. Не вино, не водку, а молоко. Отстань. Вот. Иди. Дорогая, я что-то в магазине запамятовал немного. Ты водку или вино просила? Я не понял. Я взял и водку, и вино сразу. Ты придурок. Я тебя зачем посылала? Вина и водку свою принеси, ты говорила. Я сказала, молоко принеси. Точно, молоко забыла. Сейчас сбегаю. Макни свою жену, если она... Если она бреет ноги твоей бритвой. Читает твои смс-сообщения. Ужасно готовит. Постоянно болит голова. Хоть раз била твою машину.